600 градусов. Андрюха, неплохо, да? А тут батарейка хватит? Да. Я вчера заряжал. Но она что-то у нас быстро садится. Стало. Надо камеру менять уже. Я там присмотрел Соньку там вот эту тысячную экшн камеру. Ну не знаю. 3000 гривен просят. Ой, или дороже. Что-то 30 с чем-то. Там 15 тысяч хорошая. Вот это Sony 3000, знаешь? Беленькая это. На 15 тысяч. Это дорого, да? И нам лучше, чем газовой горелкой, да? Тут стабильная температура, и ты не пережигаешь. Так, дверцу аккуратнее, чтобы не повело ее. Блин, ветер. Так, ну красиво, да? Вот так вот.